Привет, друзья! Сегодня у нас тема Volvo и также S80, 12 год, довольно бодренький, свеженький автомобиль на 21 год, но проблемы, то есть едешь, она глохнет, глючит, то едет, то не едет, то педаль есть, то нету, то есть если заглючит, то как минимум на часа 4-5, то есть она больше не заводится, и все у нас ошибки по каншине, то есть сейчас работает моторчик, все окей, у нас. Если посмотреть, ошибочки у нас High Speed CAN, Engine Speed Input, Engine Torque, то есть Lost Communication with Electronic, то есть по сути, где у нас только есть, то везде только одна коммуникация, пропала коммуникация, то есть шина данных CAN Speed High. У данной Volvo есть две шины, то есть шина LIN, которая является низкоскоростная, и CAN шина High, CAN High, которая у нас является высокоскоростная, и тут уже подрубились с осциллографом. Подключились к нашей проблемке. Тут у нас подходит каншина, витая пара, она уходит там в жгут. У некоторых бывают проблемы, что здесь протирается провод, но данная проблема у нас была такая, что этот автомобиль был попавший в аварию, и битая была эта сторона. И тут как раз-то видно, где у нас проблема. Видите, какие разъемы, да? То есть там под силиконом все засиликонено, это силовые провода. А самое это главное, у нас шина CAN, то есть вот она здесь, и здесь конкретно и зелененький, видите, какой сидит. И сейчас посмотрим, что происходит, когда мы коротим CAN. Сейчас вот убираем все ошибочки, все у нас стирается, как бы nice. Берем чем-то, чем мы можем замкнуть каншину. Просто сделаем это вот тут. При движении все у нас nice, все хорошо, то есть работает коробка передач, мы можем переключаться, автомат, все окей. Один прекрасный момент, когда мы коротим шину, тогда у нас происходит вот такая тема. При короткой замыкании появляется у нас значок ESP, DSC система, типа надо обслуживание. Дальше у нас что происходит? Стрелками, значит по факту скоростная стрелка падает, и также само падает стрелка оборотов. То есть тормозная проблемка, начинает моргать парковка, пропадает педаль газа, падает стрелка тахометра. То есть все, автомобиль полностью заходит в аварийный режим. Также здесь появляется черточка, и мы по факту не можем уже передвинуть никуда наш рычажок. То есть педаль газа полностью пропадает, ты нажимаешь сколько хочешь, там ничего не происходит. Мы глушим автомобиль, выбираем ключ, вставляем обратно. Хочем ее завести, но он больше нам не заводится. Также само лампочки другой раз появляются, другой раз нет. То есть происходит полный хаос, полный бардак, непонятие, что, где, куда, где же проблема. А тут-то проблема очень простая. И везде у этих автомобилей, кстати, проверяйте каншину. Вот здесь идет большой жгут. Там же само тоже бывает, что каншина протирается, потому что гофра, вот такая гофра, да, она при вибрации, при трясении разные, то есть по факту прямо терется вот эти проводки, и у нас появляется короткое замыкание по каншине. И сейчас, что еще интересно, что мы подключаем диагностический сканер любой, и у нас показывает, что на данный автомобиль не обнаружено ни один блок управления либо каким-то узлом. По факту, потому что только каншина полностью закоротнула, короткий режим, у нас ничего не выходит на связь. Потом проходит пару часов, опять же автомобиль заводится и едет как ничего не бывало. То есть да, по факту надо вот лечить всю эту тему, да. То есть по осциллографу тоже понятно, что каншина, да, вот она находится тут. Короткое сделаем зумчик. Вот видно короткое замыкание. В принципе зелененький, так называемый зеленый сюда поселился. Да, вот проблема. Посмотрим там, не знаю, туда залезть. Может и можно будет. О, да-да-да. Ну. Как видно, фишка была обломавшаяся. Поставили, что могли. Поставили, скорее всего, на силикончики. А здесь мы видим, что между этими разъемами, да, как видно, между ними, ну все, эта тема коротила. Именно каншина. Именно проводок зелененький, который являлся CAN High, а рядышком был CAN Low.
ну, по сути, не важно, они коротить не должны. То есть также рушится вся коншина автомобиля. То есть проблему найти такую довольно трудно, потому что она не постоянная, то она есть, то нету. Ну, как-то нам удалось это все победить. Сейчас что? Будет челлендж, как склонировать, потому что фактически ее надо заменить. Клонирование... Можно и так. Мы уже сняли, разобрали, все там открутили, выбрали, выдрали, слили маслочко. Вот у нас наш проблемный аппарат. Это, в принципе, один узел. Тут на нем емкость для жидкости рулевого усилителя, то есть электромотор снизу. Потом сверху у нас гидромотор, по факту, который уже пригоняет рулевую рейку. Крепления, которые некоторые обломленные, вырванные, и самое страшное, это у нас здесь что, так как автомобиль был потерпевший ДТП, вот такая проблема здесь появилась. Тут силикончиком все мальцы засиликонили, все это стояло, все это работало до тех пор, пока туда у нас попала влага. Как видно, тут уже, посвети-ка, сейчас я, наверное, покажу вам. Здесь у нас такая резинка, видите? Резиночка, которая все это, ну, вы понимаете, да, хороший разъем. Это все здесь было засиликонено. Да, это стояло, какое-то время стояло, не знаю, год, ну, может, 2. Ну, по факту, это все находится здесь около колеса. Туда все засунуто, то есть все плохо. И влага попадает. Ну и, конечно, все это нам привело к тому, что начались очень большие глюки, большие проблемы. Следующее, что мы его будем клонировать. Номер детали здесь еще видно. Это 313 402 05. Это у нас номер детали, по которому надо заказывать уже бэушную или же, ну, конечно, новую можно устанавливать. Бэушная в районе где-то 100 до 200 евросов. Новая, я думаю, будет, ну, скорее всего, около косаря стабильно. То нам удалось заказать по пакомату, нам пришел вот такой новенький усилитель. И здесь мы можем посмотреть его данные. То есть штрих-код от какого автомобиля. Но самое это главное 313 40 205. Это номер, который является детальный. То есть и на нем посмотрите, какие хорошенькие разъемы. То есть все окей. Они в полном порядке. Тут плотность будет нормальная. То есть сырость не будет попадать в разъем. Ну, то есть довольно-то все хорошо выглядит. Так же самое здесь вот эти все крепления, они на месте. То есть не вырвало, не вырвано, не выломано ничего. То есть довольно, скажем, состояние этого автомобиля было пробег всего лишь 130 тысяч. То есть, ну, классно. Вот. Сейчас у нас какая задача? Понятно, мы не можем просто так поставить усилитель электронный, так как в нем задержается иммобилайзер система. То есть, ну, разные нюансы, которые не дают нам его использовать в другой автомобиль. То есть, надо обязательно или Volvo Online, через онлайн привязать к машине, или же сделать клон и скопировать всю информацию со старого блока, и всю эту информацию залить наш бэушный другой блок. То есть, все мозги находятся снизу, ну, то есть, если секционно, то сам бачок сверху, емкость, жидкость там, да, то есть, сам мотор. То есть, ну, электронные коннекторы и сам блок управления снизу, плата. То есть можно разбирать плату, перепаивать епрумку, но мы это делать не будем. Мы на столе уже подсоединились. Здесь все довольненько просто. Здесь у нас плюс, здесь у нас постоянный минус. Тут у нас есть немножко непорядок с цветами. Ну, сейчас объясню. Этот первый у нас идет постоянный плюс 12 вольт, а вот это у нас коншина. Can high, can low. То есть, по факту, если посмотреть дальше, мы подсоединились. Желтый у нас на переходники, да, мы перешли, значит, ОБД, да. То есть, посмотрим, значит, yellow can high и gray у нас can low. То есть, если смотрим сюда, то понятно, вот этот у нас низкая скорость, то есть can low. Сразу за плюсиком can low, а это у нас can high, желтенький. То есть коншина подключенная. И посмотрим, как идет процесс считывания данных. Вот еще раз распиновка на столе. Здесь хорошо все показано, где что. То есть плюс, минус, плюс, can low,
CAN-HIGH. То есть белый высокоскоростной провод, черный низкоскоростной. Дальше заходим в систему Volvo EPS, Electronic Power Steering. И система нам требует зайти в Service Mode. То есть по факту здесь нам надо вычитать две вещи. То есть EEPROM и External Flash. Сначала нам надо зайти в Service Mode. Заходим в Service Mode. Включаем обязательно зажигание. Кликт. Лампочка загорелась, индикатор. И в сервис режиме заходим MCU Flash. Нажимаем ОК. И в система у нас подключается к данной системе. То есть Connected. Secondary Access 1 ОК. То есть сессия состартованная. И мы можем считывать полный флеш. Нажимаем Read Flash. И смотрим, как у нас идет процесс считывания. Read Flash OK. Сохраняем. И второй выбираем External EEPROM. И нажимаем ОК. Итак, сейчас уже подключились к нашему купленному с вами, то есть с бэушного автомобиля, усилителя руля. Вот такая же самая распиновочка. Все красиво, все коннекторы жгут на столе. Ну и, в принципе, у нас успешно прошла erasing, то есть система стерла полностью все данные с усилка. И потом записала у нас полный флеш, который был с оригинального автомобиля. То есть Write Flash. Это мы сделали. Сейчас мы будем заливать туда EEPROM. После того, как мы залили в полный External Flash и EEPROM, нам надо обязательно Ctrl-K и сравнить наши данные. Они по факту полностью одинаковые. Изготовил Томас Садаши. Я представляю, что это, наверное, изобретатель или создатель, или же программист. Но наша задача склонировать все данные в этот блок. И сейчас, в принципе, его можно устанавливать обратно на автомобиль. Будем смотреть, как это все заработает. Как сделать распиновку данного разъема. То есть, как видно, с этой стороны там есть такие ножки, которых, проезжая, вы можете вытянуть сам разъем оттуда. Так. Супер. То есть, идея такая, что как бы он держится в таких крепежах за этими усиками. Они вот тут на самой верхушке. Вот здесь видно. В камере плохо видно, но вот их можно видеть, да. Вот один здесь. Ее надо отжать туда, в ту сторону. Вот так вот кликать. Отжимаем сверху тогда, потому что есть здесь запас, где зайти. И можем вытянуть, сделать распиновку. Вот старый разъем. Берем усилитель. Но перед этим хочу сказать, что мы уже тоже, когда искали причину, мы пробовали склонировать блок управления, то есть центральный ЦЕМ, так называемый. Купили с разборки, но это тоже не помогло. Конечно, так как мы пришли к выводу, что проблемка наша вот здесь кроется. Так, возьмем наш аппарат. Вот, и надо это все тему здесь как-то вот установить в этот уголок. Так, то есть вот эти старенькие разъемчики сняли, распиновку сделали. Здесь уже как было провода все, то есть, ну, уже понятно. Там надо было подпаиваться. А вот здесь уже он пойдет к установке. То есть, что берем сейчас? Уже один поставили. Сейчас остается плюс. Так же самое. Ну вот так выглядит новый насос. Новый, то есть бэушный насос. Все на месте. Шланги на месте, провода на месте. Все подсоединили. Сейчас заводим, проверяем. Ну что, заводим. Супер. Все окей, ошибок нету. Руль у нас мягкий. Крутится, вертится, все окей. На данный этап я вам скажу спасибо за просмотр. И удачи с неполадками в коншине. С остальными узлами. И до новых встреч.